Бірш, это заповідь, як уроту поховаєте мене на могилі, серед степу широкого на в країні що плани ланы широкополі і Дніпро, і круче було видно, було что як я ревуче. З цим стихотворенням я участвовал в Українській олімпіаді своей родной прекрасной школе. Конечно же, при 41-й школі города Марина. преподаватель украинского языка Уважаемые горожане Я хочу сказать, что сегодня действительно великий праздник для нашего города города Мариуполя. Мы действительно сегодня отдаем дань славы нашего великого кавдористу который не просто писатель который сотворил много произведений. Это действительно духовный наставник который в каждом своем слове вкладывал не просто стихотворение и буквы, а вкладывал любовь своей родной стране, к нашей Украине. Мы чувствовали это в каждой строчке, любовь к полям, любовь к лесам, любовь к нашему Днепру и так далее. Вот наш прекрасный великий автор завещал самое главное, чтобы мы все любили нашу страну, нашу Украину. При этом он любил нашу Украину в разные эпохи, когда было хорошо в нашей стране и когда было плохо. Даже тогда, когда в стране была война. Поэтому мы должны все с вами любить, невзирая ни на что, нашу цельную, неделимую страну, нашу Украину.